Однажды тебя позовет на вождение. Обрывки фраз, застывших во времени. Из пустоты возникшее сожаление, накрывшее тебя в десятой степени. Тебе как будто приоткроют дверь. Твое же собственное воображение. Там жизнь без былых потерь. Там свет, и там ее перерождение. Ты словно в пятом измерении. Тебе дозволено коснуться ее рук. Дотронуться душою до потерянного и вновь познать любви недуг. Вновь ощутить себя без имени, укрывшись запахом ее волос, как будто снова сердце вынули, как будто снова чистый белый холст и смех ее, пронзивший твои вены. Мурашки снова побежали по ногам, и те минуты сверхблагословенны, где все без слов читалось по губам. Пытаясь верить в то, что было свято, ты прибыл в настоящее, мой друг. И снова улетаешь в пропасть, падая, захлопывается дверь, замкнулся круг.